Ну какие карапузы улетают сегодня. Это прям под берегом взял. Чебурашка. Сильный очень боковой ветер. Приходится закидывать более тяжелый груз. Думал начать где-то с 0,5, нет, бесполезно. 0,9 сейчас, наверное, где-то стоит. Может быть 0,8. Потому что иначе вообще ничего не идет. Сносит. Проводку сделать нельзя, парус очень сильный от лески. В принципе, все поклевки на выбросе. Только вот один вот этот вот малыш взял здесь рядышком. Гнался, наверное. Рыбаков мало, где-то там видел на противоположном берегу. Тоже кто-то, похоже, ходил со спиннингом. Ну и человека 2-3 сидит, как обычно, с донками на карася. Карась гуляет. Так, не сильненько, но погуливает, видно. До этого ставил от фанатика червячка. Забросов 30, наверное, сделал. Не поклевки. Потом взял вот этого джавика от Crazy Fish. Ну и вроде как бы хоть немножко, но поклевывает. Что-то уже более-менее веселое. Такие вот вещи. Погода, конечно, но посмотрим. Так, все окей. Ну, кто-то еще подсел. Такая вот окунямбра. Продолжаем. Пока как бы так вот работает одна точка практически. Вот я стою, сделал шагов 30-40 по воде. Практически все поклевки в одном направлении. Тык-тык-тык. Два раза щипает, ты смотри какой, а. Еще раз. Прям в руку. Еще раз. А заглотить не может, вот чертенок. Уже гнался долго, по всей видимости. Такой вот. Поклевки-то есть. Причем такие бывают. Влетают очень хорошие куски, но ветер. Даже боюсь, на записи будет стоять один шум. Даже ветрозащита не особо спасет. Переместимся немножко. На том берегу Андрей Михайлович тоже выбрал берег, чтобы бросать по ветру, а я вот здесь стал.
Странно, в этой лагунке ничего нет. Может, конечно, время уже как бы вон. Сколько у нас? 9 часов. Где-то с 7:30 еще хоть что-то поклевывало. А тут прям обрезало вообще полностью. Не поклев, не, вот есть что-то вроде, да? О, ну-ка. О. Вот он, красава. Вот он, красава. Ну, попался прямо вот здесь вот. В зарослях вот в этих вот. Иди гуляй, черепаха. Ветер немножко стих. Ну, фантастика какая. Посмотрим. Иди сюда. Come on, baby. Ое, ое. Вот как вот карапуз точно? Карапузного плана. Нет. Нет. Я бы не сказал, что уж такой карапуз. Я карапуз, извините. Глазюки. Глазевые. Вперед. Иди ныряй. Ихтиандр. Начинаем потихоньку пробираться дальше. Какая красота. Иди сюда, давай. Еще кто-то подсел. Давай, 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 давай. Иди сюда. Показывайся, кто ты, дружище. Вот такой еще один. Вот так вот. Еще один очень приятненький пузик. Вот все берет на выбросе. Практически.